Заказал вот такой вот переходничок. У меня их было 2 штуки в лоте. По Flash Sale заказывал. Это переходник из Type-C на micro-USB. Очень удобная вещь, потому что не всегда с собой есть зарядка Type-C, а у многих так и остались micro-USB. Все хорошо подходит, включается, подключается с обычным micro-USB. Подключается, ну и ставим на зарядку, все заряжает, все работает. Сейчас покажу, подзаряжу чуть-чуть. Индикатор загорелся, так, видите, загорелся индикатор. Немножко, конечно, болтается, нужно быть осторожнее в этом плане. А так, хорошая, удобная вещь. 2 штуки вот заказал. Один оставил у родителей, у которых бывает, чтобы и с собой, получается, не надо таскать зарядку. А второй можно с собой носить. Всегда он очень маленький, много места не занимает.